Акафист Пресвятой Богородицы пред иконой Ея «Воспитание». Эта икона имеет особую благодать помогать воспитанию детей в духе благочестия. Тропарь. «Воспитавшийся во храме во святая святых, одеяние верою премудростью и безмерным девством, архистратих Гавриил, принеси с небеси целование и, еже радуйся, радуйся, благословенная, радуйся, препрославленная Господь с тобою». Акафист. «Избранной воеводе и усердной воспитательнице рода христианского, яко избавшийся от злых, благодарственную восписуем ти раби твоей Богородице, но яко имущая державу непобедимую, от всяких бед наших чад освободи, дозовем ти, радуйся, благая воспитательница, воспитанная во святая святых». Радуйся, благая воспитательница, воспитанная во святая святых. Ангелы с небесе, послайте чадам нашим исходатайствуй, пресвятая, у Сына Твоего и Бога нашего, яко же и Тебе послан быть, Гавриил Архангел, исподобенные звать и Тебе сицы, радуйся рождением своим родителей, обрадовавшая, радуйся со слезами, многими у Бога испрошенная, радуйся молитвы и поста светлое прозябение, радуйся благочестивые жизни красной плоди, радуйся от младенства и святаго послушания исполненное, радуйся благочестием от соса матерне напоенное, радуйся любви, всесветлое жилище, радуйся милости Господних сокровище, радуйся, благая воспитательница, воспитанная во святая святых. Радуйся, благая воспитательница, воспитанная во святая святых. Видящи наше слезное родительское моление, умилосердися, владычице, о чадях наших, возьми их под свой честный и благосветлый покров, да воззовут в веселии Богу. Аллилуйя! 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 Разум чадом нашим не спасли, еже как удобрите послужите, и наполни сердца их премудростью небесною, подающие единую возлюбите, земное же презрите, и не возбрани устом нашим взывать и таковая. Радуйся, детство свое при храме проведшее, радуйся, во святая святых вошедшая, радуйся, единому Богу посвященная, радуйся, молившаяся Ему день и ночь, радуйся, чистоту и целомудрие из млада возлюбившая, радуйся, смирение свое, всеусердно охраняющее, радуйся молитвою к Богу присно пламеневшая, радуйся похвале и радости родителей святых, радуйся, благая воспитательница, воспитанная во святая святых. Радуйся, благая воспитательница, воспитанная во святая святых. Сила Вышнего да осенит чадо наше Твоего ради неусыпного пристательства за них пред Сыном Твоим, и познавши Твоей Матерне милосердие ко всем, с верою притекающим к Тебе, воззовут Богу. Аллилуйя! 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 Имущие от Бога чад наших, не хочем узреть их в гиене огненней пребывающих, но записанных в книзе животней. Сего ради, пречистая Дева, преклонися ко гласу моления нашего, взывающему Тебе. Радуйся, Мати Бога и Слова, радуйся, святая святых Божия, радуйся, воспитательница Сына Божия, радуйся, кормилице Господа сил, радуйся, яко рождаешь спасителя мира, радуйся, яко растишь избавителя плененным, радуйся, яко носишь и наставника заблудшим, радуйся, яко Сын Твой, Господь, радуйся, благая воспитательница,
воспитанные во святая святых. Радуйся, благая воспитательница, воспитанная во святая святых. Бурю видящие, соблазнов многоразличных, умножившихся, яко песи, мухи и скнипы в пределах наших, тебе благодатные взываем о чадих своих, да избегнут сих, и вопиют Богу аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слышащий глас Твой, глаголющий Сыну Твоему, прими всякого молящегося Тебе и призывающее имя Мое на помощь. Простираем руцы наши на молитве к Твоему милосердию, да возьмешь и чад наших под кров Свой, и исполнишь и прошение наше таковая, радуйся от уныния злага чад наших избавляющая, радуйся от безумного веселья их ограждающая, радуйся в несении креста их укрепляющая, радуйся в подвизах благочестия их утверждающая, радуйся под покровом Твоим милостиво их сохраняющая, радуйся здравие душ и телес им подающая, радуйся, усердной наставнице целомудрия, радуйся, милостивая взыскательнице заблудших, радуйся, благая воспитательнице, воспитанная во святая святых. Радуйся, благая воспитательнице, воспитанная во святая святых. Богатечная звезда утренняя, Сын Твой, Пресвятая Дева, да воссияет светом невечерним в сердцах чад наших, воеже воззвать им Богу аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Видящие наши прилежные моления, не отврати лица Твоего от чад наших, аще и отвратятся от Тебе, и услыши глаголы уст наших, вопиющих таковая, радуйся, яко научивши чад наших иметь разум на добрые, радуйся на пути греха их запинающая, радуйся провошествовать их наставляющая, радуйся от лукавства злых человек их ограждающая, радуйся злострадание их укрепляющая, радуйся благодарите Бога за все научающая, радуйся, благая ходатайце, присно, о чадих наших, Сыну Своему, радуйся с поручницей их пред Творцом и Богом, радуйся, благая воспитательнице, воспитанная во святая святых. Радуйся, благая воспитательнице, воспитанная во святая святых. Проповедует весь мир христианский Твоей, всегдашнее заступление умоляющихся Тебе, сице и ныне услыши, многоболезненное сие родительское моление о чадих наших, воеже звать им Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Да воссияет луча благодати в душах чад наших, и просвещение Тобой узрит путь, ведущий в живот вечный, и последует по ним, сохраняемый под Твоим всемогущим покровом, сего ради услышанные зовущих Ти таковая. Радуйся родителей, на любовь благу к чадам своим подвигающая, радуйся сердца чад, воеже родителей своих чтите умиляющая. Радуйся просящим, подающий разум, радуйся верных, озаряющие смыслы, радуйся все скорбящих радости, радуйся умягчение злых сердец, радуйся отрада утешения, радуйся прибавлению ума, радуйся, благая воспитательница, воспитанная во святая святых. Радуйся, благая воспитательница, воспитанная во святая святых. Хотящий чадом нашим вечного спасения, со слезами предстоим пред честной Твоей иконою, Владычице,
да не презреши моление нашего, зовущего Сыну Твоему. Аллилуйя! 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 Новую покажи милость на чадях наших, Владычице, и неследимыми судьбами Сына Твоего привлицы их под Свой благодатный покров, да усердно зовем Ти. Радуйся воспитание чад наших, воеже огражденными им быти, муки вечные. Радуйся воспитание чад наших, воеже наследуйте им, блаженство непрестающее. Радуйся пробуждение совести чад наших на покаяние. Радуйся питающее их плодами добротолюбия. Радуйся премилосердной утешительнице всех скорбящих и обремененных. Радуйся, неусыпающая наставница всех злоблудших и ослепленных. Радуйся, судьи праведного умоления. Радуйся, многих согрешений прощения. Радуйся, благая воспитательница, воспитанная во святая святых. Радуйся, благая воспитательница, воспитанная во святая святых. Странствующие в еду Олисеи, многоскорбные по морю многомятежному страстей, чадо наше, где обряще твердое пристанище, аще не в тебе пречистое, спутешествуй же им и настави их на путь истинный, да зовут Богу. Аллилуйя! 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 Тем еси Мать, милующая Пречистая Дева, яко же Христос Спаситель рече тебе, у креста Его предстоящий, се Сын Твой, указуя на избранного от человек, сего ради вручаем чадо наше в руцы Твои и во смирении зовем Ти. Радуйся, чад наших, благосердные путеводительницы, радуйся, терни греховных, страстей милосердия, искоренительницы, радуйся отраду в пустыне греха подающая, радуйся в минуту скорби утешающая, радуйся в землю обетования путеводствующая, радуйся на воде упокоение веселящая, радуйся совершенные разуме наставников и детоводителей, радуйся благословение домов и семейств благочестивых, радуйся, благая воспитательница, воспитанная во святая святых. Радуйся, благая воспитательница, воспитанная во святая святых. Всякого блага исполни сердца и души чад наших, отгоняющий от них духа злосмрадного, безбожия, нечести и блудодейства, господствующие в мире сем. Сохрани рабов Твоих в чистоте и целомудрии, да взывают во умилении Богу. Аллилуйя! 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 Витей суемудренных, лжущих на Твое всемощное заступление от жени, Мати Божия, от чад наших, да не поползнутся умом в душетленное учение, и не обратятся сердцем в похоти безместные, но презренны верно вопиющие. Радуйся добрым нравом чад наших научающие, радуйся злых навыков их избавляющие, радуйся мудрых наставников твоим рабом посылающие, радуйся от худых сообществ их отвращающие, радуйся благому учению внимать и призывающие, радуйся суетные басни, презирать и помогающая, радуйся Божие ко грешным благоволение, радуйся кающихся пред Господем крепкое заступление, радуйся благая воспитательница, воспитанная во святая святых. Радуйся благая воспитательница, воспитанная во святая святых. Спасти хотя мир, Христос Бог, призвани праведники, но грешники на покаяние, сего ради молися Сыну Твоему о чадях наших, аще уйдут на страну далече, обо аще взысканные Твоим матерним заступлением,
возвратятся в сокрушении сердца к Отцу Небесному и воззовут Ему Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Стеной несокрушимою стань, Небесной Царице, чадом нашим, да Твоим предстательством избегнут из мира приношения красного снеть, последи же смертоносного, и возмогут чистым сердцем пейте Тебе таковая. Радуйся, избавляющая чад наших от ядовитого зелья, радуйся, спасающая их от души пагубного питья, радуйся от блудодейства их сохраняющая, радуйся целомудрию их научающая, радуйся потреблению всякого обольщения, радуйся избавлению всякого смущения, радуйся, трезвение поборницы, радуйся мудрости ходатайцы, радуйся, благая воспитательницы, воспитанная во святая святых. Радуйся, благая воспитательницы, воспитанная во святая святых. Эти Твои необоримые заступления вынос подобие чад наших, добрящут Тебе крепкую помощницу, и Твоею благодатью отверзут уста свои воспевать Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя! Светоприемную свящею, житие чад наших соделай, да пресно горят любовью к Тебе и Сыну Твоему, и непрезренны зовущих Ти. Радуйся, дым соблазнов разгоняющая, радуйся, мглу страстей просвещающая, радуйся, зрение хранить и научающая, радуйся, блюсти чувствование вразумляющая, радуйся, щедрот незреченных мати, радуйся, побуждающая чад наших в благоволении Тебе предстояти, радуйся, утешение им в скорби живоносные, радуйся, от набега лукавых прибежище непреложные, радуйся, благая воспитательница, воспитанная во святая святых. Радуйся, благая воспитательница, воспитанная во святая святых. Благодати неизреченную Духа Святаго напитая сердца чад наших, еже возлюбите, токмо Сына Твоего и Бога, и Тебе, преблагую заступницу, да подвигшийся Тобою зовут, Царю всяческих. Аллилуйя! Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя! Поющи Твое милосердие, им же милуешь и питаешь и чад наших, молимся, не перестай просить о них Сына Твоего, яко вся Тебе возможна суть, и услыши мольбы наша таковая. Радуйся, откупили святаго крещения чад наших, восприемницы. Радуйся к свету истины их путеводительницы. Радуйся росу благодати Твоя им подающая. Радуйся млеком истины их питающая. Радуйся, яко творишь и чад наших земные ангелы. Радуйся, яко притворяющие их в небесные человеки. Радуйся, наследники Царствия Небесного их показующая. Радуйся в обителях небесных их водворяющая, радуйся, всеблагая воспитательница, воспитанная во святая святых. Радуйся, благая воспитательница, воспитанная во святая святых. О всепетой Мати Иисуса Слачайшего, прими малое сие моление о чадях наших, воню благоухание духовного, и возьми их под Твой милосердный покров. Еще же даруй им мыслите, глаголите и творите, то, чью Тебе и Сыну Твоему угодны, и повели им в жизни сей, при времени вся полезная ко спасению душ их, да воспевает Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, Аллилуйя! О всепетой Мати Иисуса Слачайшего, прими малое сие моление о чадях наших, воню благоухание духовного, и возьми их под Твой милосердный покров.
Еще же даруем мыслите, глаголите и творите, то, чью Тебе и Сыну Твоему угодны, и повели им в жизни сей, при времени вся полезная ко спасению душ их, да воспевают Богу. Аллилуйя! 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 О всепетой Мати Иисуса Слачайшего, прими малое сие моление о чадих наших, воню благоухание духовного, и возьми их под Твой милосердный покров. Еще же даруем мыслите, глаголите и творите, то, чью Тебе и Сыну Твоему угодны, и повели им в жизни сей, при времени вся полезная ко спасению душ их, да воспевают Богу. Аллилуйя! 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 Ангелы с небесе, послайте чадом нашим исходатайствуй Пресвятая у Сына Твоего и Бога нашего, яко же и Тебе послан быть, Гавриил Архангел, исподобенные звать и Тебе сицы. Радуйся рождением Своим родителей, обрадовавшая, радуйся со слезами, многими у Бога испрошенная, радуйся молитвы и поста светлое прозябение, радуйся благочестивые жизни красной плоди, радуйся от младенства святаго послушание исполненное, радуйся благочестием от соса матерне напоенное, радуйся любви, всесветлое жилище, радуйся милости Господних сокровище, радуйся, благая воспитательница, воспитанная во святая святых. Радуйся, благая воспитательница, воспитанная во святая святых. Избранные воеводе и усердные воспитательницы рода христианского, яко избавшись от злых, благодарственное восписуем Ти, раби Твоей Богородицы, но яко имущая державу непобедимую, от всяких бед наших чад освободи, да зовем Ти. Радуйся, благая воспитательница, воспитанная во святая святых. Радуйся, благая воспитательница, воспитанная во святая святых. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистой Твоей Матери, услыши нас, недостойных рабов Твоих, Тебе прилежно притекающих. Господи, в милости и власти Твоей, чадо наше, рабы Твоя, имена. Помилуй и спаси их, имени Твоего ради, прости им все согрешения, вольные и невольные, совершенные ими пред Тобой, Господи. Настави их на путь истинный, разум их просвети светом Твоим, сердце согрей любовью Твоею. Господи, благослови их в доме, в учении, в пути и на всяком месте владычества Твоего. Господи, сохрани их под кровом Твоим святым от летящей стрелы, от огня, меча, от смертоносной язвы и от напрасной смерти. Господи, огради их от всех видимых и невидимых врагов, исцели их от всякой болезни, очисти их от всякой скверны и облегчи их душевные страдания. Господи, даруй им благодать Духа Твоего Святаго на многое лето жизни, здравие, целомудрие и благочестие. Господи, умножь и укрепи их душевные и телесные силы, Тобою дарованные им. Даруй Твоем благословение чадам нашим на благочестивую и, аще угодно Тебе, семейную жизнь. Господи, даруй нам, недостойным и грешным рабом Твоим, имена. Благословение на воспитание чад наших, исподобие всех купно достигнуть и вечного царствия, и тамо прославите пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Молитва к Божьей Матери. О Пресвятая Владычица Дева Богородицы, премилосердная Мать всех человек, спаси и сохрани под кровом Твоим чад наших, имена. Всех отроков, отроковиц, младенцев
и во чреве матери носимых, укрой их ризою Твоею, соблюди их во страсти Божием и послушании родителям, умоли Господа нашего и Сына Твоего, да дарует им вся полезная к душевному спасению, вручаем их Твоему материнскому смотрению, яко Ты си божественный покров рабом Твоим».